таблетки против здоровья. Опасное лечение ценой в десятки тысяч. Волшебные пилюли из черного гриба. Спасительные капли с экстрактом алоэ. И даже лечение по спутнику. Все это обещает сделать вас чуть ли не бессмертными. Эпидемия здорового образа жизни. Масштабная афера на миллиарды гривен. Секретные материалы расскажут, как торговцы пищевыми добавками могут заставить вас рискнуть здоровьем за ваши же деньги. Прокинулась от того, что я сильно пить хочу. Просто умираю, пить хочу. Я почала лезть из спальни, Коридор тут долгий, я почала листы, потом коридор на четвереньках. Психологические приемы, секты 21 века. Как и зачем фирмы-распространителей вербуют людей? По большому счету, это так называемая пирамида. Там основные деньги получают те, кто находится вверху. Медицинский эксперимент. Раскрываем всю правду про тонкости анализов в БАДовских конторах. Еще один метод, как залечить вас. На кругленькую сумму. Просто в том, что любой анализ крови, вот так выдернутый из контекста сам по себе, не является основанием для постановки диагноза. И самое главное, согласятся ли врачи за процент от продаж прописать пациентам сомнительные витамины? Провокационный эксперимент. То есть и там мы это можем и по наценочке поговорить и так далее, как, как это все у нас реализуется. Если надо, будет, ну тогда. Тамаре Анатольевне уже исполнилось 80 лет. И она, как и сотни других пенсионеров, переживает за свое здоровье. Да, у меня заболеваний целый букет. Очень много. Услышала рекламу препарата по радио, который вылечит все ее болезни и поспешила заказать. И говорит, а да это наше вам лекарство как раз подходит. Пропьете его, будет облегчение. Набор волшебных лекарств из двух баночек стоит в два раза больше, чем ее пенсия. Но на спасательные таблетки Тамара Анатольевна денег не пожалела, отдала последние. Это же были гробовые деньги. Вот я накопила, у меня было 4 200. Вот эти 4 200 он все забрал. Чудодейственного эффекта бабушка так и не дождалась. Зато распространители не заставили долго ждать. Но когда пенсионерка отказалась покупать новую партию, мошенники не постеснялись найти новый способ, как выманить деньги у старушки. Вдруг мне звонит. Вы вот покупали такие-то лекарства, и они, эти люди, аферисты. Хотите, чтобы мы вам вернули деньги? Идите, вложите 2-300 денег чтобы я вас включила в Е в реестр. Препараты не помогали, потому что попросту не были лечебными. Врачи убеждают: Тамаре Анатольевне очень повезло, что ее не втянули в биологически активное лечение. В данном случае можно навредить любой комбинации. Поэтому э ну есть такое простое выражение: не уверен, не обгоняй. Таких случаев по всей Украине сотни и даже тысячи твердят эксперты. Обращаются люди. Мы сами выявляем э, так называемые диетические добавки. Для увеличения продаж консультанты компаний-распространителей диетических добавок готовы на все. Даже врать и манипулировать любыми медицинскими фактами. Основные последствия диетических добавок это необоснованное э, выкачивание денег из кармана потребителей, э, применяя такие методы э, психологического прессинга. На таких охотников за легкой прибылью попала любовь из Львова. Она шокирует признанием. После фита упала в кому. Я три до коме пролежала. Не могла разговаривать. И я очень плохо чула и плохо видела после того. А после оздоровительных пыток, когда женщина попыталась привлечь эко лекарей к ответственности, говорит, начала получать угрозы. Оце вот все погрозы мне вікна выбивали, меня стреляли. Чем закончилось это лечение из ночного кошмара? И наказали ли врачей преступников? Смотрите далее. А сейчас самая популярная уловка – компания здоровителей. Штатный врач. Любая крупная, уважающая себя бат-контора консультирует своих клиентов и назначает свои же препараты. Смотрите, вам доктор-консультант, он будет смотреть по состоянию вашей крови. Не так, знаете, с пальцем не вам давайте вам это. Нет, он будет видеть то, что вам нужно. Журналист секретных материалов отправляется на прием к врачу в одну из самых крупных экокомпаний Украины. Мы покажем, как с помощью анализов раскручивают клиентов на внушительные суммы. Я Стала членом вашего клуба, мне сказали, что на Никольской слободской что у вас здесь якобы есть врач, можно вот, да. там провериться, проконсультироваться. Да. Услуга платная, но мне ее настойчиво рекомендуют. Вот тебе на микроскоп, вот его функция, чтобы понимали, это капелька крови через компьютер. Вы будете на мониторе видеть состояние своей крови. Угу. Стоимость услуги 408 гривен. Всего одна капля крови из пальца, и доктор уже готов рассказать все обо мне и моем организме. Успокаивает. Ситуация не смертельная, но лечиться нужно обязательно. Еще и паразитов потравить, которые, естественно, у меня обнаружили. Вот это единичные Они приводят, как вы видите, отдельно и независимо от клеток. Вот. Прописал комплекс из пяти препаратов производства своей компании на солидный чек. Смотрите, а можете мне вот, я вот только что вот тестирование проходила, мне вот вот такое вот назначали. Ну да вам это все вместе считали. Угу. С этими результатами мы направляемся к врачу на аналогичный тест. Для того, чтобы проверить правдивость рекомендации доктора Падовской конторы. Вера Золотарева не один год занимается таким тестированием. Оно называется гемосканирование. Говорит, результаты нашего скрининга совпадают с тестом БАДовской фирмы. Есть у вас агрегация эритроцитов. Вот она, видно? Mm -hmm. То есть все это присутствует. Есть действительно единичные эхиноциты. Только одно «но». И это самое важное. Трактовка результатов и последующие рекомендации. Только по этому тесту нельзя назначить что-либо. И тем более лечить какую-либо проблему. Это всего лишь звено в цепи дальнейшего обследования. Просто в том, что любой анализ крови, вот так выдернутый из контекста сам по себе, не является основанием для постановки диагноза. Вера говорит, любимая манипуляция компаний, продающих экопрепараты, в таких анализах наличие паразитов. Гемосканирование приобрело какое-то такое сомнительное отношение да, к себе. Например, наличие паразитарных личинок в плазме крови. Частое, да? По их методу, прописать очищающие лекарства можно каждому второму украинцу. Все сводится к банальному вытягиванию денег. На основании вот такого количества паразитарных личинок не ставится диагноз гельминтоза. То есть здесь. А бывает, что их вообще нет? Или они в принципе у всех присутствуют. Бывает, но редко. Я таких еще не видела. Медицинские консультации – это ловушки, которые расставляют торговцы БАДами в поисках коммерческой наживы. Что говорит доктор? Я, я вам вылечу там, я не знаю, отсутствующую конечность, она у вас вырастет там через 5 лет. Ну, 5 это мало, лучше так лет через 30. Человек походил там, попринимал какие-то БАДы и конечность вырастет. Похожую консультацию прошла любовь. Напомним, после лечения женщина не могла прийти в сознание трое суток. Я прокинулась от того, что я сильно пить хочу. Просто умираю, пить хочу. Я начала лезть из спальни, коридор тут долгий. Я начала лезть потом коридор на четвереньках. Она по рекламе пришла в экоклинику больной щитовидкой, а ей в качестве бонуса начали лечить и другие органы. так рукой над животом небито желчные михуры схвори, энергии и печенька. Лечебный кошмар, как и угрозы, любовь вспоминает с ужасом. Она уже несколько лет оббивает пороги правоохранительных кабинетов в надежде наказать горе докторов, но все безрезультатно. Почему ж вы пять лет справу не разглянули? Чем вы занимались? Любовь уверена, она далеко не одна пострадавшая. Ей сказали в государственной больнице по секрету. С клиникой уже пробовали судиться. Ну, ее клиентка 10 дней в коме пролежала, подавала в суд, в франкевский район, и говорит, ничего не вышло с того. Говорит, покупала препараты в аптеке «Зеленая планета» после рекламы, которую видела по телевизору. Обращайтесь, пожалуйста, к нам, и врачи нашей аптеки примут участие и помогут вам в исцелении этого тяжелого недуга. В Украине налажена целая схема продаж биологически активных добавок в системе сетевого маркетинга. И ключевую роль в этой сети играют сотрудники, которые готовы из кожи вон лезть за каждый бонус от компании. Так как правило, связка БАТ – это бизнес. Как же работает машина по распространению пищевых добавок? Направляемся в самый эпицентр продаж. Под видом нового работника проводим разведку в фирме, торгующей пищевыми добавками. Здравствуйте. Скажите, а как можно стать членом вашего клуба, что для этого надо? И вместе с психологом изучаем систему приемов, вербовки, новых консультантов. Разбираем психологические крючки на примере обучающего семинара от метров компании. Крючок первый. Успешность. Наташа, я Вы нашли теперь человек которая позволила выглядит от полутора тысячи долларов, ну в среднем этот промежуток в планов планах, до 10 тысяч долларов. Когда говорят, что вот посмотрите наши цифры, вот какие мы успешные, вот присоединитесь к нам, вы таким и будете. Поддержка и опора, крючок номер два. Момент влияния, он эмоциональный. Это когда вас приглашают фактически в семью. И мы заинтересованы в том, чтобы отдать все знания весь свой опыт, ну, не отдать, а передать, да, знание, опыт этому человеку. И постарался, ну, чтобы этот человек был успешным человеком. Финансовые бонусы показывают, что вот существуют люди, которые уже достигли чего-то, вот им золотая медаль, вот им машина, вот им больший приз. Появляется возможность получать подарки от компании. А, подарок можно получить на ну и, конечно же, богатство. По большому счету, это так называемая пирамида. Там основные деньги получают те, кто находится вверху. Вы гарантированно ежемесячно можете выйти на доход где-то 100-300 долларов. Что интересно, только для того, чтобы попасть на такое мероприятие, надо заплатить членский взнос. То есть фактически это как вот, когда людей приглашают в какое-нибудь общество там евангелистов, да, и они, как и все, должны платить определенную десятину. В основном участники сети практически не получают прибыль, зато на них зарабатывает верхушка компании. К примеру, это Зоя Ивановна. Она работает с БАДами уже более 12 лет. В 2004 году я познакомилась с коралловым клубом. Я получила хороший результат. Успехами довольна и даже привела в сетевой маркетинг свою дочь. А если не секрет, вот сколько получается в месяц заработать? Для, Для работы? Дня. Да, школьный вопрос. Если ничего не делать, 100 долларов. Но, похоже, Зоя Ивановна не подозревает, сколько на самом деле зарабатывает ее руководство нам удалось отыскать успешного руководителя сети, выручка которого составляет в сотни раз больше. Интервью на камеру он давать отказался, но пообщался с нами по телефону. То есть вы берете, нарезаете какую-то часть информации, которую вы видите по-своему. И показываете в том свете, в котором вам интересно. Он бывший врач-диагност. Клянется своим медицинским опытом, не манипулирует. Ну поймите правильно, я брал э, темнопольный микроскоп не для того, чтобы пугать, навязывать как, какие-то программы. Да, это есть сетевых компаний. Однако все же зарабатывает на торговле оздоровительными препаратами. И прибыль его постоянно растет. Ну да, она возрастает каждый месяц. Деловые люди так не развивают, и с телевизора нельзя говорить, ну, если я скажу, там 20 тысяч долларов ну, начнут проверять там. Тайный сговор торговцев БАДов и врачей. Как и главное, за сколько доктора продают здоровье своих пациентов. Смотрите после рекламы. БАДы, вот их назначение, заключается в том, чтобы просто поддерживать это подстраховка. И дальше начинается полная ересь, потому что представители, которые занимаются торговлей БАДами, они пытаются вылечить какую-то серьезную патологию. Вот Валентине Яковне из Каменца-Подольского пообещали омолодить организм на пару десятков лет. Мотус плюс он им рекламировал. Мы вам настоятельно рекомендую. Она отдала производителям пищевых добавок более 15 тысяч. На препараты занимала и у знакомых, и у соседей. Получала я либо не могу за что купить. Бо отримала пенсію Люди, людині треба віддати. Волшебники, оздоровітелі намагалися лікувати Валентину навіть в режимі онлайн. Ізраїльський доктор, професор вислав мені і по спутнику проводила зі мною якесь лікування. Ще вони мене здарили 4700 за амандове лікування. Но ни супервитамины, ни доктора-телепаты вылечить пенсионерку так и не смогли. И после нестандартного медкурса Валентина Яковна попала в больницу. Самое страшное, что в сферу торговли эко-добавками зачастую попадают врачи, которые впоследствии торгуют добавками в медучреждениях. По легенде, мы торговые представители нового бренда биологически активных добавок. Ищем сотрудничество. Мы занимаемся э, БАДами. Поликлиника первая. И нам тут не рады. Мы представляем компанию по вот, распространению БАДы. Вот. Фешка, хотели... до свидания. Вы здесь ничего не распространяете. Заведующий отделением фактически выставляет нас за дверь. Все, мы просто прощаемся мягко. Спасибо, до свидания. Попробуем найти более сговорчивого врача в другой поликлинике, в одном из спальных районов столицы. Мы занимаемся э, Вот, Хотели с вами поговорить. Тут нас встречают теплее. Но договариваться с нами даже за большой процент от продажи медработники боятся. Говорят, с их поликлиникой уже судились за распространение пищевых добавок. У нас БАДы запретили вообще в поликлинике. И врач, никто из врачей не будет этим заниматься. У нас было судебное дело насчет БАДов. Попробуем найти другого бизнес-партнера в халате в следующей больнице. Похоже, мы все-таки его нашли. Женщина-врач сомневается, но задумалась над нашим предложением. Возможно, вы можете порекомендовать кому-то из наших пациентов. У нас сертификаты все есть, препараты хорошие. Вот. Что фирма? Как оказалось, БАДами промышляет ее коллега. И она пока не решается составить ей конкуренцию. БАДы практически не назначаю. Вот. не знаю, как там дальше будет. Но прибыль от продажи готова обсудить на будущее и записывает наш номер. Сейчас мы там можем по наценочке поговорить и так далее, как, как это все у нас реализуется. Конечно, я уже много лет. Вот если надо будет, ну тогда. А это значит, что уже следующий пациент этой клиники вскоре может выкинуть деньги на дорогостоящий и сомнительно эффективный препарат диетические добавки и витамины могут быть полезными. Правда, до того момента, пока их не смешивают с бизнесом. Главное – принимать БАДы исключительно по назначению вашего лечащего врача. Управлять должен семейный доктор, скажем, который понимает организм как систему и понимаешь, что в этой системе, какие винтики нужно подкрутить. И если не хотите рисковать здоровьем, ни в коем случае не идите на поводу рекламы. Поэтому люди без медицинского образования, в принципе, не имеют права заниматься какими-либо рекомендациями конкретно кому-либо. Отдых ценой в вашу квартиру. Роскошные яхты. Самые дорогие суперкары и вертолеты. Наши чиновники и депутаты отлично знают, как и где нужно отдыхать. Я очень люблю Израиль. Куда они полетят, поплывут и поедут на новогодние праздники. Смотрите, завтра сразу после ТСН. И этому нормально.